Здравствуйте, меня зовут Спиранская Ольга Александровна, я врач-отоларинголог, кандидат медицинских наук. Сегодня я хочу рассказать о проблеме храпа. Согласно последним данным, храп беспокоит большую часть населения. Храпу подвержены не только мужчины, но и женщины, не только взрослые, но и дети. К сожалению, храп может быть проявлением одним из серьезных таких заболеваний, как синдром обструктивного апноэ сна. Синдром обструктивного апноэ сна – это частичная или полная обструкция верхних дыхательных путей, которая проявляется частыми пробуждениями, гипоксемией, гиперкапнией и дневными симптомами. Основные причины – это аденоиды. Общепринято, что аденоиды – это патология детского возраста, но, к сожалению, аденоиды очень часто встречаются во взрослом состоянии. Причины, вызывающие храп, также могут быть антрахеональный полип, полипы полости носа, искривление перегородки носа, гипертрофия небных миндалин, гипертрофия нижних носовых раковин, снижение тонуса мягкого неба, патология челюстно-лицевой области, а также ожирение. Пациенты с жалобами на храп должны быть обязательно осмотрены лор-врачом. В протокол обследования таких пациентов должно быть включено исследование сна, полисонография. По результатам обследования будет выявлена причина храпа. И далее врачом будет определена лечебная тактика. Если будет необходимо, то будет назначено хирургическое лечение, септопластика, конхопластика, аденотомия, тонзиллэктомия, улофарингопластика. Если вы столкнулись с проблемой храпа, мы ждем в нашей клинике Best Clinic на Красносельской на обследование и дальнейшее лечение.